Всем добрый день! Я сегодня хочу поднять очень важную тему, такую как храп, или же ночная остановка дыхания, или по-научному апноэ. Храпят все, и взрослые, и дети, и мужчины, и женщины одинаково. И если останавливается дыхание кратковременно, то возникают периоды нехватки кислорода. Кислород не поступает в должном количестве в мозг, возникают метаболические изменения, приводящие к тяжелым заболеваниям, таким как сахарный диабет, ишемическая болезнь сердца или гипертония. На все влияет наш язык. То есть если язык смещается назад, а он смещается, если верхняя челюсть узкая, языку не хватает места, и он прокладывается между верхними и нижними зубами, смещая нижнюю челюсть сзади. На уровне шейного отдела, на уровне третьего шейного позвонка делается измерение. На компьютерной томограмме мы проводим это исследование и видим, если сужение просвета менее 12 мм, то это уже тяжелая степень нехватки кислорода, то есть приводящая к апноэ. У 30% детей, у которых не проводится никакого ортодонтического лечения, не развивается прикус, у них обязательно образуется вот такое вот хроническая нехватка кислорода и приводящая к гиперподвижности ребенка. То есть ребенок, когда испытывает кислородное голодание, он очень гипермобилен. У него снижается концентрация внимания, нарушается память. То есть такие дети выглядят достаточно хиленькими, худенькими, и у них происходит заторможенность роста. То есть они отстают в своем развитии, как в умственном, так и в физическом. У пациентов, которые более взрослые, у них нехватка кислорода проявляется не только храпом. То есть храп — это вот то, что мы можем услышать, то, что мы можем как бы ощутить, такие неприятные моменты у своего родного или у своего близкого. Но у взрослых пациентов это повышенная утомляемость, хроническая утомляемость. Они говорят, что у них нехватка сил, нехватка энергии, им ничего не хочется делать, синяки под глазами. То есть они чувствуют себя в депрессии постоянной. И эти пациенты могут испытывать головную боль. Особенно характерно, если они проснулись утром, и у них утром начинает болеть голова. То есть это как раз вот признаки уже ночного апноэ. И здесь очень важную роль в лечении заболевания этого может сыграть стоматолог. Стоматолог, который понимает, что функциональная стоматология – это ключ к здоровью пациента. Правильное положение языка, глотание, язык, когда находится в покое, произношение всех звуков, носовое дыхание, закрытый рот. То есть правильное дыхание, оно формирует положение языка, язык формирует положение челюстей. То есть вот этот вот круг, который замыкается нашим прикусом. Поэтому стоматолог первый, кто может помочь пациенту, развивая верхнюю челюсть, развивая нижнюю челюсть, работая с языком, работая с осанкой, потому что все в теле взаимосвязано, стоматолог может продлить пациенту жизнь на 20 лет. То есть американскими исследователями было проведено много научных таких вот экспериментов, работ, которые доказали влияние прикуса на осанку и влияние на продолжительность жизни, на наличие или отсутствие ночного апноэ. Поэтому важно при исправлении прикуса учитывать вот эти все параметры. И врач, который понимает, что он делает, он не делает просто камуфляж красивой улыбки, а он в первую очередь диагностирует и смотрит, где язык, как пациент стоит, как он дышит. Функциональные все пробы проводит, как двигается челюсть, то есть работа мышц. И на первичной моей консультации я обращаю на это большое внимание. То
То есть я начинаю с того, как пациент глотает, какое у него дыхание, как у него расположена голова, как осанка влияет на положение наклона головы, сидя, стоя, потому что там еще у нас включаются и мышцы гортани, мышцы, которые идут к затылочной кости, то есть шейные мышцы. И после первичных таких заключений я уже тогда начинаю понимать степень сложности этого пациента, вовлекаются ли у него суставы челюстные, насколько у него депрессивное состояние, потому что, как правило, пациенты с патологией прикуса отмечают в той или иной степени изменения психического своего статуса. Поэтому, работая совместно с кинезиологом, с остеопатом, я сразу смотрю связь ног, плечей, диафрагмы, таза, крестца, шейного отдела на влияние прикуса. Потому что здесь важно будет именно в первую очередь дыхание. Не будет нормального дыхания, не будет нормального положения языка, никакой не будет красивой улыбки, никакой прикус не будет удерживаться. А в функциональной стоматологии самое важное – это закрепление результата. То есть не какие-то жесткие ретейнеры, не какие-то там скобы, которыми мы держим зубы, а нужно создать такое положение зубов, которое будет не только эстетически красиво, но и функционально целесообразно. Потому что здесь идет на кону, стоит жизнь человека. То есть стоматолог может продлить жизнь на 20 лет, восстановив ему правильное дыхание, правильное положение языка и, как бонус, как я говорю, красивую улыбку. Я приглашаю вас всех в клинику, у кого есть такие проблемы, как щелкающий сустав, храп, нарушение носового дыхания, потому что не всегда носовое дыхание, скажем так, влияет на апноэ. Да, носовое дыхание затрудненное – это узкая верхняя челюсть. И пошло-поехало положение языка, то есть проблема будет на уровне шеи. Вот здесь вот самое важное. На уровне шеи, значит, будет искривляться осанка, значит, будет вовлекаться уже другая группа мышц, и у пациента будет уже масса проблем даже в молодом возрасте. Поэтому у меня даже в чек-листе есть, если хруст в суставе, если боли в тазобедренном суставе. То есть, кажется, вопросы, которые не связаны со стоматологией, но они напрямую влияют на ход лечения. Поэтому грамотный анализ, грамотный подход, знание остеопатии, знание кинезиологии и вообще всех тех постулатов в организме, работы организма влияет на конечный результат. Конечный результат – это здоровый, красивый пациент, потому что красота в здоровье. Улыбка должна быть не только красивой, но и гармоничной, гармоничная с лицом. Пациенту не нужен красивый прикус, если он себя плохо чувствует. Пациенту нужно здоровье и здоровая улыбка. И вот в этом как раз самая суть. И храп, я хочу обратить внимание, это первое, что может вас насторожить. То есть здесь идет остановка дыхания, а уже потом дальше идет проблемы, которые могут быть более глубокие, которые связаны с патологией прикуса. Поэтому стоматолог первый, кто вам может помочь.